меня кружочек. Сейчас будем нырять. Раз, два. Я взяла вот так сделала, чтобы вдруг не уплыл. А все равно. Мам, можешь подержать? Водичка кайфовая. Уже совсем не холодно, водичка кайфовая и тепленькая, и все. Так. Последний разочек. Последний. Мам, можешь меня поснимать? Давай. Я сейчас буду заныривать. Здесь включено? Она включена. Мам, я сейчас буду А що тут написано? Ремоти, екшн, камер. Нормально? Да, мама, все. Давай. Смотри, я сейчас буду заныривать, и ты меня снимаешь. Давай. У меня лицо в камеру была. Давай. Раз, два, руки куда? Раз, два, три. Сейчас еще раз. Привет. Так. Потом пройдусь по воде, скажешь, а сейчас, ребятки, я пойду запущу дрон и покажу, как. Так. Ныряем. Раз. Сейчас, нет. Пойду папу сменю, что папа зашел. Сейчас, ребятки, я еще немножечко покупаюсь. Сейчас, ребятки, я еще немножечко покупаюсь, и потом я выйду на пляж, обсохну, и потом мы пойдем запустим дрон.